Будем читать. Был город в земле, был голод в земле, сверх прежнего голода, который был во дни Авраама. И пошел Исаак к Авимелеху, царю филистимскому, в Герар. Странствуй по всей земле, я буду с тобой и благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам всю земли сии и исполню клятву, которую я клялся Аврааму, отцу твоему. Потомство твое, как звезды небесные, ты дам потомству твоему все земли сии, благословятся семени твоем, все народы земные. За то, что Авраам послушался глаза моего и соблюл, что мною заповедано было соблюдать повеления моим, уставы мои, законы мои. Исаак поселился в Гераре. Жители места того спросили о жене его, и он сказал: это сестра моя, потому что он боялся сказать: жена моя, чтобы не убили меня. Думал он, жители места сего за Ревекку, потому что она прекрасна видом. Когда уже много времени он там прожил, Авимелех, царь филистимский, посмотрев в окно, увидел, что Исаак играет с Ревеккой, женой своей. Вызвал Авимелех Исаака и сказал: вот эта жена твоя, как же ты сказал, что она сестра моя? Исаак сказал ему: потому что я думал, не умереть бы мне ради нее. Но Авимелех сказал: что это ты сделал с нами? Едва один из народа не совокупился с женой твоей, и ты ввел бы нас в грех. И дал Авимелех повеление всему народу, сказав: кто прикоснется к всему человеку и к жене его, тот предан будет смерти. И сидел Исаак в земле той, и получил в тот год ячменя во 100 крат. Так благословил его Господь. И стал великим человек сей, и возвеличился больше и больше до того, что стал весьма великим. И все колодези, которые выкопали рабы отца его при жизни отца его Авраама, филистимляне завалили, засыпали землей. 오늘 아침에는 이삭에 대해서 말씀을 드리겠습니다. Сегодня мы будем говорить об Исааке. 이삭은 아버지 아브라함을 통해서 중요한 언약을 전달받았습니다. Исаак через отца своего Авраама принял ценный завет. 분명 이삭이 언약의 사람이지만은 아무리 기다려도 자식이 태어나질 않습니다. Это было совершенно точным, что Исаак был человеком завета. Но как он долго не ожидал, почему-то у него не рождался ребенок, сын. 20년 동안 자손을 위해서 기도하게 되지요. И в течение 20 лет он молится за детей. 40세에서 60세까지 자녀를 위해서 기도합니다. И он молится с 40 до 60 лет. 10년도 아니고 20년 동안 기다린다고 하는 것은 결코 쉬운 일이 아닙니다. Он ожидал не 10 лет, а 20 лет ожидал. Это не простой срок. 여러분이 신앙생활하는 데 있어서 기다릴 줄 알아야 됩니다. И вы в верующей жизни должны уметь ожидать. 하나님이 당장에 우리에게 응답하시는 경우도 있어요. Бывает, когда Бог сразу отвечает нам на молитвы. 그러나 하나님이 우리에게 주시는 응답은 내 마음대로 주시는 게 아닙니다. Но Бог же нам дает ответы не по нашим желаниям воли. 하나님이 우리에게 응답 주시는 시간표가 있습니다. Есть расписание, когда Бог дает ответы. 그래서 기다릴 줄 알아야 돼요. Поэтому нам нужно уметь ожидать. 아브라함은 25년을 기다렸습니다. Авраам же ожидал 25 лет. 25년 만에 이삭을 얻게 되었습니다. То есть Авраам через 25 лет родил Исаака. 이삭은요 20년 동안 이제 기도해서 이제 자녀를 얻게 됩니다. Исаак тоже 20 лет молился, а потом обрел детей. 오늘 25장 21절에 보면 이런 말씀이 있습니다. В 25 главе, 21 стихе есть такое слово. 이삭이 그 아내가 잉태하지 못함으로 그를 위하여 여호와께 간구하매 여호와께서 그 간구를 들으셨으므로 그 아내 리브가가 잉태하였더니. Бытие 25-21 говорится: молился Исаак Господу о жене своей, потому что она была неплодна. И Господь услышал его, и зачала Ревекка, жена его. 창세기 25장 21절에 보면요, 지금 말씀드린 대로 자녀를 위해서 20년 동안 기도했습니다. Вот так в течение 20 лет молился Исаак, Бытие 25-21, ради потомков. 우리는 가족 복음화를 위해서 기도해야 됩니다. И мы тоже должны молиться за спасение своей семьи. 우리의 남편
혹은 자녀를 위해서 기도하셔야 됩니다. Мы должны молиться за своего мужа или за своих детей. 우리의 생각에는 안 될 것 같아도 여러분이 언약 잡은 하나님의 사람이기 때문에 분명 하나님의 시간표를 따라서 분명 응답을 주세요. Кажется, что у нас не получается ответ, но обязательно по вашей молитве в Божьем расписании приходит ответ. 사도행전 16장 31절 말씀대로 주 예수를 믿어라 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라 했습니다. Как в Деянии 16:31 сказано: верь в Господа Иисуса Христа, получишь спасение. 하나님이 여러분을 구원하신 것은 여러분 한 사람만을 구원하기 위해서 여러분을 부르신 게 아닙니다. Бог дал вам спасение не для того, чтобы спасти из семьи только вас одного. 여러분을 부르실 때는 이제 가족 복음화를 계획하시고 부르신 것입니다. Бог призвал вас каждого для того, чтобы совершил спасение вашей семьи. 하나님이 아브라함을 부르신 것은 아브라함 한 사람만을 위해서 부르신 게 아닙니다. Как Бог призвал Авраама не для того, чтобы спасти только одного Авраама. 어제 저녁에 말씀드린 대로 아브라함 개인을 구원하시고 또 가족을 구원하실 목적을 가지고 부르신 것입니다. Как вчера вечером мы говорили, Бог призвал Авраама для того, чтобы спасти Авраама и спасти его семью. 그것으로 끝나는 게 아닙니다. И не на этом 민족 заканчивается. 복음화 그것이 하나님의 계획입니다. Спасение всего народа это является Божьей волей. 세계를 복음화할 어마어마한 계획을 가지시고 하나님이 부르셨습니다. Бог призвал Авраама, имея в виду спасение всего мира. 그러므로 여러분이 이 언약을 꼭 붙잡으셔야 됩니다. Тогда и вы должны крепко держаться за этот завет. 여러분은 그냥 보편적인 보통 사람이 아닙니다. Вы не простые такие люди. 여러분 아브라함처럼 복의 근원입니다. Вы, как Авраам, являетесь источником благословения. 여러분은 유일한 언약을 붙잡고 있는 사람들입니다. Вы имеете единственный ответ. 그렇기 때문에 여러분은 가족 복음화를 위해서 꼭 기도하셔야 됩니다. Поэтому вы обязательно должны молиться за спасение всей семьи. 여러분 가정 전체가 언약 안에 있기를 하나님은 원하십니다. Бог желает, чтобы вся ваша семья находилась в завете. 제가 말씀드린 대로 저는 저희 가정에서 제일 먼저 예수를 믿었습니다. Как я уже говорил, в нашей семье я первый уверовал. 저는 형제가 7남매입니다. У нас 7 братьев. 우리 집안은 불신 집안이었습니다. И весь наш род был неверующим. 우리 집안에서 하나님은 저를 제일 먼저 부르셨습니다. И из нашей семьи в первую очередь меня призвал. 처음에는 가정에서 반대도 심했습니다. Ну, конечно, поначалу все противились. 그러나 저는 그런 어려운 핍박 속에서도 끊임없이 우리 가정 복음화를 위해서 기도했습니다. Но я в таких трудностях без конца молился за спасение семьи. 제가 예수 믿고 이제 가정 가운데 제사도 끊었습니다. И уверовав в Иисуса Христа, в нашей семье прекратили поминки проводить. 저희 어머니가 이제 예수를 믿기 시작했습니다. Моя мама стала верить. 저희 아버님도 예수 믿었습니다. Потом отец поверил. 예수 믿고 다 천국에 가셨습니다. Они уверовали, а потом уже ушли в Царство Небесное. 우리 형제들도 한 사람 한 사람 예수 믿기 시작했습니다. И мои братья и сестры тоже по одному стали веровать в Иисуса. 하나님은 저 한 사람을 통해서 우리 가족을 구원하시기를 계획하신 것입니다. Бог вот так запланировал, чтобы через меня спасти всю 그건 семью. 내 뜻이 아니고 하나님의 뜻입니다. Но это не моей была воля, это была Божья воля. 여러분 가운데 혹 가정이 아직 복음화되지 않은 분들이 있을 것입니다. И среди вас, наверное, имеется, у кого еще семьи не получили спасения. 여러분의 생각으로는 안 될 것 같다는 생각을 가질 수 있습니다. И может быть у вас имеется такие мысли, что не получится благовествовать 그건 семьи. 내 생각입니다. Но это мои мысли. 여러분 절대로 여러분 생각을 붙이면 안 됩니다. Никогда вы не должны прилепиться к вашим мыслям. 하나님은 바꾸십니다. Бог изменит все. 하나님은 하실 수 있습니다. Бог все может. 하나님 여러분 자녀를 바꿉니다. Бог изменит и ваших детей. 하나님 여러분 남편도 바꿉니다. Он изменит вашего мужа. 하나님 여러분 가정을 반드시 바꾸십니다. Он обязательно изменит вашу семью. 그러므로 여러분은 낙심하지 말고 끊임없이 계속 기도하시기 바랍니다. И тогда вам нужно бесконечно продолжать молиться. 여러분 이삭은요 20년 동안 자손을 위해서 기도했습니다. А Исаак 20 лет молился за потомков своих. 언약은 반드시 성취됩니다. А завет обязательно совершается. 여러분 하나님의 이 약속은 어떤 일이 있어도 불변합니다.
Божий же завет, независимо от любых обстоятельств, оно обязательно однозначно совершенно. 이 말씀이 언약이에요. Вот это все слово, это является вечным Божьим 여러분 이 заветом. 언약의 말씀은 어떤 일이 있어도 반드시 성취됩니다. А вот слово Божьего завета, что бы ни случилось, обязательно совершается. 그러므로 우리는 사람의 말을 듣지 마시고 하나님의 말씀을 언약으로 꽉 붙잡아야 됩니다. И поэтому нам не нужно слушать человеческих слов, а нужно крепко держаться за завет. 여러분 이삭은요 이 하나님의 언약이 반드시 성취된다고 하는 사실을 사실대로 믿었습니다. А Исаак, как есть, реально верил в Божий завет. 어떻게 이 사실을 믿게 되었습니까? А как-то получилось, что он мог поверить в эту реальность. 여러분 이삭은요 모리아 산에서 분명 자기 대신에 수양이 죽는 걸 봤습니다. Потому что Исаак видел на горе Мория, как вместо себя умер Овен. 하나님은 자기를 대신해서 수양을 준비하셨다고 하는 이 사실을 체험했습니다. Исаак испытал, что вместо меня Бог приготовил Овна. 들어서 한 게 아니고 봤습니다. Он не то, что услышал от кого-то, он видел это своими 그걸 глазами 체험했어요. и испытал это. 그렇기 때문에 하나님은 이 언약을 반드시 성취하신다고 하는 이 사실을 믿었습니다. И поэтому он верил в реальность, что Бог свой завет обязательно совершит. 여러분은 하나님의 언약을 붙잡고 믿음을 가지고 기도하셔야 됩니다. И поэтому вы должны держаться за Божий завет и с верой молиться. 창세기 25장 22절부터 23절에 보면 이런 말씀이 있습니다. И в Бытие 25, с 22 по 23 стихи есть такие слова. 한번 보겠습니다. Давайте посмотрим. 아이들이 그의 태 속에서 서로 싸우는지라 그가 가로되 이 같으면 내가 어찌할꼬 하고 가서 여호와께 묻자온대. Сыновья в утробе ее стали биться, и она сказала: если так будет, то для чего мне это? И пошла вопрошать. 여호와께서 그에게 이르시되 두 국민이 태중에서 있구나. 두 민족이 내 복중에서부터 나누이리라. 이 족속이 저 족속보다 강하겠고 큰 자는 어린 자를 섬기리라 하였더라. Господь сказал ей: два племени во чреве твоем, и два различных народа произойдут из утробы твоей. Один народ сделается сильнее другого, и больше будет служить меньшему. 여러분, 태중에서요 두 민족이 있다 그랬습니다. Сказано было, что в утробе находится уже два народа. 여러분 두 민족이에요. Два народа. 그는요 야곱과 에서를 두고 한 말입니다. То есть это говорилось об Иакове и об Исаве. 여러분 언약 안의 백성과 언약 밖의 백성이에요. То есть это говорится о народе в завете и о народе вне завета. 두 족속입니다. О двух народах говорится. 이게 무슨 말입니까? О двух народах. О чем это говорится? 언약을 잡은 백성과 언약을 잡지 못한 백성입니다. То есть это означает, что будет народ, который держится за завет, и народ, который не держится за завет. 하나님은요 태중에서 에서를 택하지 아니하시고 야곱을 택하셨어요. Бог уже с утробы избрал. И не Исава, а Иакова. 왜 하나님은 에서를 버리시고 야곱을 택하셨습니까? А почему же Бог Иакова избрал, а Исава не избрал? 그건 아무도 모릅니다. Никто этого не знает. 왜 하나님이 에서를 버리시고 야곱을 택하셨는지 그건 아무도 알 수가 없어요. Никто и знать не может, почему Бог избрал вот так Иакова, а Исава не избрал. 그건 하나님의 절대적인 주권입니다. Это является совершенной только Божьим суверенитетом, Божьей властью. 왜 이 땅에 많은 사람들 가운데 저와 여러분을 택하셨느냐? И почему из многих народов нас Он избрал? 그건 아무도 모릅니다. А никто этого не может причину знать. 그런데 하나님이 저와 여러분을 택하셨다고 하는 사실입니다. Но это является реальным фактом, что Бог нас избрал. 여러분 이게 바로 축복입니다. Это является благословением. 여러분 이게 바로 은혜입니다. Это является благодатью. 창세기 25장 28절 34절에 보면요 니부가는요 이 사실을 알고 있었습니다. И в Бытие 25 главе с 28 по 33 стихи Ревека об этом знала. 여러분 그 야곱의 어머니 니부가는요 이 사실을 알고 있었다니까. То есть мама Иакова, Ревека, она знала об этой реальности. 창세기 Этот факт. 25장 28절부터
34절에 보면요, 리브가는 이 장자권이 야곱에게 있었다고 하는 사실을 알고 있었습니다. То есть это и есть содержание с 28 по 34 стих, что Ревекка знала, что и Яков имеет первородство. 여러분 이 사실을요, 리브가가 야곱에게 알려줬어요. И Ревекка своему сыну Якову сказала об этом. 하나님이 너를 택하셨다. Бог тебя избрал. 하나님이 이제 너를 선민으로 이제 먼저 택하셨다. Прежде всего Бог тебя избрал избранным народом. 야곱은요 이 사실을 믿지를 못했습니다. А Яков этому факту не смог поверить. 하나님이 자신을 선택하셨다고 하는 사실을 믿지를 못했어요. Яков не смог поверить, что он является таким Божьим избранным. 이걸 이제 불신했습니다. То есть он являл неверие. 이 사실을 붙잡고 기도해야 되는데 야곱이 자꾸만 끼를 쓰지요. Нужно было держаться за этот факт и ему молиться, а он не верил этому. 이 사실을 믿고 성령의 인도를 받아야 되는데 자꾸만 인본주의였습니다. Нужно было, веря этому факту, получить водительство Святым Духом, а он постоянно сомневался. 여러분 이게 문제입니다. Вот это является проблемой. 정말로 여러분이 언약의 백성이라면 성령의 인도 받으면 됩니다. Если на самом деле вы являетесь Божьим народом, 하나님의 достаточно 인도를 받으면 получать 됩니다. водительство Божие, водительство Святого Духа. 그 하나님의 인도를 받지 않냐고 자꾸만 인본주의를 쓰지요. Но человек почему-то не получает Божье водительство, а использует свои человеческие методы. 오늘 저녁에 야곱에 대해서 말씀을 드리겠습니다만은 이제 야곱은요 인본주의의 아주 우두머리입니다. Вот мы сегодня будем говорить об Иакове. Но Иаков отличился тем, что он был в человеческих своих методах просто самым главным человеком. 우리는 인본주의 쓰면 안 됩니다. Мы не должны стать таким человеком, используя свои методы. 하나님의 인도를 받아야 됩니다. Нам нужно получать Божье водительство. 성령의 인도를 받아야 Нам 됩니다. нужно получать водительство Святого Духа. 야곱은요 인본주의에 아주 손목을 달리고 있었어요. 우두머리를 달리고 있어요. 인도본주의를 최고 많이 썼다. И Иаков же в использовании своих человеческих методов, он был наиуспешным. 에서는 어떤 사람이냐? А каким человеком был Исав? 에서는요 32절 34절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Об Исаве говорится в 32 и 34 стихах. 32절에 이런 말씀이 있습니다. 32. 에서가 가로되 내가 죽게 되었으니 이 장자의 명분이 내게 무엇이 유익하리요? Исав сказал: вот я умираю, что мне в этом первородстве? 34절에 야곱이 떡과 팥죽을 에서에게 주매 에서가 먹으며 마시고 일어나서 갔으니 에서가 장자의 명분을 경홀히 여김이었더라. 34. И дал Иаков Исаву хлеба и кушанье из чечевицы, и он ел, и пил, и встал, и пошел, и пренебрег Исав первородство. 에서는요 야곱에게 장자의 명분을 팥죽으로 팔았어요. Исав, он, можно сказать, продал первородство за похлебку, за кусок хлеба. 에서는요 이 장자의 명분을 경물이 여겼다 그랬습니다. Он пренебрег, сказано, свое первородство. 우습게 여겼다 그 말입니다. То есть он думал, что это первородство, это просто шутка. 여기에서부터 문제가 오는 것입니다. Здесь начинаются все проблемы. 많은 사람들이 내가 하나님의 자녀된 신분과 권세가 있다고 하는 이 사실을 경물이 여깁니다. Многие люди пренебрегают статусом чада Божьего. 내가 하나님의 자녀라고 하는 영천한 정체성을 잊어버리고 삽니다. Многие люди поэтому забывают свою сущность, что я стал чадом Божьим, и живут без этого. 여러분 여기에서부터 문제가 오는 것입니다. И поэтому отсюда начинаются все проблемы. 여러분 하나님의 자녀가 되었다고 하는 것은 이건 엄청난 신분을 얻은 А 것입니다. то, что вы стали чадом Божьим, это огромный статус. 여러분 이 세상에 그 어떤 것으로도 바꿀 수 없는 신분이 하나님의 자녀된 신분이에요. Статус это является тем, что в этом мире ни за что нельзя, невозможно поменять. 여러분 우리가 하나님의 자녀 되면요 절대로 망하지 않습니다. Если человек стал чадом Божьим, он никогда не придет к поражению. 여러분 하나님의 자녀는 절대로 포기하지 않습니다. И чадо Божьего Бог никогда не оставит. 그런데요 사람들은 자신이 하나님의 자녀라고 하는 영천한 신분을 잊어버리고 살아요. Но люди, они забывают просто, что они являются чадом Божьим и живут так. 여러분 에서는요 팥죽 한 그릇 때문에 이제 장자의 명분을
경홀히 여기고 팔아버린 것입니다. И Исав вот это первородство за одну похлебку только отдал. Пренебрег таким образом. 네 번째입니다. Четвертое. 창세기 26장 1절부터 31절입니다. Это Бытие 26 глава, с 1 стиха по 33 стихи. 이삭이요 아브라함과 같은 실수를 똑같이 반복합니다. Исаак повторяет ошибки своего отца Авраама. 부전자전입니다. Вот это является отрицательным качеством Исава. 아버지 아브라함이 범한 그 실수를 똑같이 반복한다니까. То есть Исаак в точности повторяет ошибки своего отца. 여러분 이삭의 실수가 뭡니까? А какой ошибкой была ошибка Исаака и Якова? 여러분 인간의 끼를 씁니다. Исаака, извините. Он использует свою хитрость. 26장 1절에 보면요 아브라함 때에 첫 흉년이 들었더니 그 땅에 흉년이 들매 이삭이 그랄로 가서 블레셋 왕 아비멜렉에게 이르렀다 그랬습니다. 26장 1절에 26 главе в 1 стихе сказано: «Был голод в земле сверх прежнего голода, который был во дни Авраама, и пошел Исаак к Авимелеху, царю филистимскому Герар». 여러분 흉년 들어가지고 이삭이요 그랄 지방으로 피신을 갑니다. Вот так Исаак, он, можно сказать, решил обойти этот голод и ушел в Герар. 그랄로 내려가서 어떤 실수를 범합니까? И какую ошибку он совершает? 6절부터 9절에 보면요 이삭이요 또 인본주의를 쓰지요. С 6 по 9 стихи мы видим, как он использует свои человеческие методы. 아버지 아브라함이 범했던 그 실수를 똑같이 범합니다. Он совершает точно такую же ошибку, как отец Авраам. 사람들이요 이삭의 아내를 보고 저 여자가 누구냐고 묻습니다. И люди ведь, глядя на жену, на Ревекку, спрашивают: а она кто такая? 여러분 이삭의 아내가요 엄청 아름다웠습니다. А жена Исаака, она была очень красивой. 누이라고 그랬습니다. И он называет ее своей сестрой. 그러니까 사람들이요 그 이삭의 아내를 블레셋 왕 아비멜렉에게 갖다가 바칩니다. Ну, естественно, люди тогда доложили своему царю Авимелеху об этом. 아버지가 범한 그 실수를 똑같이 범합니다. Вот так он в точности совершает ошибку отца Авраама. 여러분 사람이요 다급한 일이 오면요 이제 거기에서 자꾸만 끼를 쓰죠. 끼. Вот так, когда перед человеком встают определенные какие-то трудности, человек начинает использовать свои мысли, свои хитрости. 여러분 끼를 쓰면 안 됩니다. Мы не должны использовать хитрости. 예수 믿는 사람들은 문제가 오면 기도하셔야 됩니다. Верующие в Иисуса Христа перед проблемами должны молиться. 기도하면 하나님이 지혜를 주셔요. Если будем молиться, тогда Бог даст мудрость. 그런데 이삭이 끼를 씁니다. Но Исаак использует хитрость. 인본주의를 써요. Это есть человеческие методы. 여러분 왜 끼를 쓰고 인본주의 씁니까? Почему человек таким образом использует хитрости и свои человеческие методы? 언약이 희미해진 거예요. Это означает, что у него завет затмился. 자기 자신의 신분에 대한 이 정체성을 잃어버린 것입니다. Это означает, что он на самом деле потерял уже значение своего статуса. 우리도 그럴 수 있습니다. И мы можем поступить таким 여러분도 образом. 그럴 수 있어요. И вы можете так поступить. 이게 따급해지면 Когда срочные приходят такое, срочные трудности. 막 일이 안 되면 Или когда дело не получается. 사업이 안 되면 Не получается бизнес. 문제가 오면 Приходят проблемы. 우리가요 자꾸만 하나님에 대해서 의심을 합니다. И мы начинаем сомневаться о Боге. 그러면서 막 인본주의 쓰지요. И начинаем использовать свои методы. 불신앙을 하지요. То есть являем неверие. 지금 말씀드린 대로 언약이 희미해지면 그렇게 됩니다. Как я уже сказал, когда затмевается завет, тогда проявляются такие действия. 그러므로 여러분 어떤 일이 있어도 이제 언약이 희미해지면 안 돼요. И поэтому, что бы ни случилось, мы не должны затмеваться в завете. 언제 어느 때나 어떤 문제 어떤 상황 속에서도 언약을 계속 적용시켜야 돼요. В любое время, в любых обстоятельствах нам нужно постоянно применять завет. 그런데요 이제 오늘 10절부터 11절에 보면요 하나님이요 직접 개입하십니다. И в 10-11 стихе непосредственно Бог являет.
여러분 여기서 하나님이 개입하시지 않았다면 어떻게 됐겠어요? Если бы Бог не вмешался, то что бы случилось? 여러분 하나님이 도와주시지 않았다면 어떻게 될 То 뻔했어요? есть, если бы Бог не помог, что бы тогда стало? 큰일 날 뻔했잖아요. Тогда случилась бы беда. 여러분 아버지 아브라함도 애굽에 내려가서 그 아내를 누이라 속였잖아요. Точно так же и Авраам, когда он сказал о своей жене, тоже, что она сестра, 근데 하나님은요 그 애굽 왕 바로의 집에요 큰 재앙을 내렸습니다. и тогда Бог сделал так, дал всему семейству царя огромное бедствие. 그게 바로가 깜짝 놀랐잖아요. И тогда фараон удивился. 이 어쩐 일이냐? Что это случилось со мной? 어찌 이 집안에 이런 재앙이 내리느냐? Как это всему моему дому может прийти такое бедствие? 그 아브라함을 부르잖아요. И тогда позвал Авраама 왜 거짓말 했느냐? и спросил: ты почему обманул меня? 왜 내 아내를 누이라고 속였느냐? Ты почему свою жену представил, что это твоя сестра? 빨리 데리고 가라. Быстрее забирай ее. 재물 가지고 가져가라. Да еще подарки забирай. 그 재물까지 가지고 왔잖아요. И Авраам в придачу еще и подарки забрал с женой. 여러분 하나님은요 우리가 연약해서 실수해도 결국에는 우리에게 다 축복이 되게 하십니다. В нашей жизни, если мы о завете, мы ошибемся, в конце концов же Господь все воздаст. 하나님은요 언약의 백성을 절대로 놓지 않습니다. Потому что Бог никогда не оставляет народ завета. 그러므로 여러분은 정말로 하나님의 자녀된 정체성을 꼭 가지셔야 됩니다. И поэтому мы обязательно должны иметь сущность о своем статусе. 하나님은요 언약 가진 이삭을 축복하십니다. Бог благословляет Исаака, который имел завет. 얼마만큼 하나님이 이삭을 축복하시느냐? И насколько Бог благословил Исаака? 이삭은요 가는 데마다 땅을 파면 물이 나옵니다. Исаак куда бы ни пошел и где бы ни копал колодец, там выходила вода. 사람들은요 자꾸만 이삭을 해방합니다. А люди постоянно давали трудности Исааку. 이 땅만 파면 물이 나오거든요. Смотрят, он где копнет, там вода выходит. 여러분 그 팔레스타인 지방에 제일 귀한 게 물입니다. А в Палестине там самым ценным является эта вода. 땅을 파도요 좀처럼 물이 나오지 않습니다. И там даже очень трудно найти воду и выкопать колодец. 여러분 사할린 땅에 땅만 파면 물이 나오잖아요. А вот на Сахалине тоже, где не копнешь, вода выходит. 근데 그 지방에는요 절대로 땅을 파도 물이 나오는 적이 없습니다. А в Палестине там, где не копнешь, нигде нет воды. 우리 한국 땅도요 땅만 파면 물이 나오거든요. У нас в Корее тоже много воды подземной. 그러나 팔레스타인 땅에는요 절대로 물이 А 없습니다. в палестинской земле там нет воды. 거기에 제일 흔한 게 뭐냐? А что является самым дешевым? 거기는요 기름 덩어리가 막 밑에 깔려 있습니다. Зато под землей очень много у них газа и нефти. 그때만 해도 땅을 파가지고 기름 나오면 기분 나쁜 거예요. И если в то время они копали, и там всегда выходил 지금 нефть, 여러분 땅 파가지고 у них 기름 было 나오면 плохо 수지 настроение. 맞잖아요. Ну а если сейчас копнешь, выйдет нефть, все от радости просто. 그 땅을 파면요 막 기름 덩어리가 막 나오는 거예요. И поэтому они искали воду, а всегда выходила нефть. 근데 물이 잘 안 나와요. А воду трудно было найти. 여러분 기름 나와가지고 그거 가지고 그 당시에는 무슨 소용이 있어요? Ну а в то время, если бы находили нефть, что бы они делали с этой нефтью? 기름을 먹을 수 없잖아요. Невозможно его съесть. 기름 먹으면 죽잖아요. Умрешь, если съешь нефть. 기름은 사람이 먹으면 안 돼요. Нефть это не является для человека пищей. 기름은 차가 먹어야 돼요. Нефтью должны питаться наши машины. 그 당시에는 차가 없습니다. А в то время не было 그 автомобилей. 당시에는 낙타 타고 다녔어요. В то время они все ездили на верблюдах. 물이 나와야 되거든요. Они должны были добыть воду. 근데요 이삭이요 땅만 파면 물이 나옵니다. А Исаак, где ни копнет, там всегда выходила вода. 그래서 사람들이요 막 시기해가지고 이삭의 우물을 뺐습니다. И поэтому люди завидовали Исааку и отбирали воду у Исаака. 이삭의 우물을 막 메꿉니다. А потом закапывали колодец Исаака. 근데 이삭은요 안 싸워요. А Исаака, он не ссорился с ними. 싸우지 않습니다. Он не ссорился. 여러분 왜 안 싸웁니까? А почему он не ссорился? 힘이 없어서 싸우는 게 아니에요. Из-за того, что он был такой слабосильный. 다른 데 가서 땅 파면 또 물 나오기 때문에. Да он куда ни пойдет, копнет, там снова выйдет вода. 아무데나 가서 이삭이 땅만 파면 물이 나오기 때문에 이삭은요 절대로 안 싸웁니다. Так как он всегда находил воду, он никогда не ссорился с людьми. 여러분 이게 비밀입니다. Это является тайной. 여러분 응답 받을 수 있는 이 비밀을 알고 있는 사람은요 절대로 사람하고 안 싸워요. Если человек знает вот эту тайну и не ссорится, он вот эту тайну пожинает, тогда никогда не ссорится. 여러분 응답 받는 사람은요 절대로 시기하지 않습니다. Человек, получающий всегда ответы, он не завидует. 비교하지 않습니다. И он не сравнивает. с кем. 경쟁 의식을 가질 필요가 없어요. У него нет чувства конкуренции. 여러분 이삭은요 아무리 사람들이 막
우물을 메꾸고 방해를 해도 안 싸웠습니다. И Исаак точно так же жил. Как бы ни закапывали его колодези, не завидовали, не ссорились, а он не отвечал этим же. 하나님은요 이삭에게 어마어마한 축복을 주셨습니다. А Бог дал Исааку огромное благословение. 얼마만큼 축복을 И 주셨느냐? насколько ждал благословения? 땅만 파면 물이 나왔어요. Где ни копнет, выходила вода. 여러분 샘의 근원을 얻게 되었습니다. И вообще он нашел источник воды живой. 여러분 샘의 근원이 뭐예요? А что такое источник воды живой? 여러분 땅에 물줄기를 잡은 거예요. Это означает, он взял, нашел такую воду прям у самого источника. 여러분 땅에 물줄기를 잡으면요 아무리 파도 아무리 물을 퍼내도 마르지 않습니다. Если у самого источника поставить колодец, тогда сколько не выкапываешь из колодца воды, не иссякает вода в колодце. 여러분이 하나님의 축복을 받을 때 샘의 근원을 얻어야 돼요. Точно так же вы должны получить благословение Божие такое, как 여러분 источник. 하나님이 여러분을 축복하시면요 그 축복은요 이건 샘의 근원입니다. Если Бог вас благословляет, это благословение источника. 여러분 이런 축복을 하나님은 우리에게 주셨다니까. Бог дал нам пожинать вот такое благословение. 오늘 12절에 보면요 농사를 지어가지고 100배를 얻었다 그랬습니다. И в 12 стихе сказано, что Исаак посеял и получил урожай во 100 крат. 여러분 농사에서 100배를 얻었다고 하는 것은 이것은 엄청난 수확입니다. А вот то, что урожай получил во 100 крат, это огромное количество. 이삭이 실수하고 난 다음에 단을 쌌습니다. После того, как совершил ошибку, Исаак, он поставил жертвенник Богу. 이것은 이삭이요 언약을 회복했다는 얘기입니다. Это имеет такой смысл, что он восстановился в завете. 언약을 회복하고 난 다음에 하나님은요 중요한 축복을 다시 한번 확인시키십니다. После того, как Исаак восстановился в завете, Бог опять ему утверждает благословение. 여기 26장 23절에 보면 이런 말씀이 있습니다. В 23 стихе сказано. 이삭이 거기서부터 보엘사바로 올라갔더니 Оттуда перешел он в Версавию. 그 밤에 여호와께서 그에게 나타나 가라사대 나는 내 아비 아브라함의 하나님이니 두려워 말라 내 종 아브라함을 위하여 내가 너와 함께 있어서 내게 복을 주어 내 자손으로 번성케 하리라 И в 하신지라. 24-м. И в ту ночь явился ему Господь и сказал: я Бог Авраама, отца твоего. Не бойся, ибо я с тобой, и благословлю тебя, умножу потомство твое ради Авраама, раба моего. 여러분 여기서 하나님이 이삭에게 뭐라고 말씀하십니까? Что говорит Господь Исааку? 나는 내 아비 아브라함의 하나님이라 그랬습니다. Я Бог Авраама, отца твоего. 너는 두려워하지 말라 그랬습니다. И не бойся. 여러분 이게요 오늘 이 시간 우리에게 주시는 말씀입니다. Это есть слово, которое Бог дает нам с вами. 아브라함의 하나님이 오늘 저와 여러분의 하나님이십니다. Бог Авраама, Он является нашим Богом с вами. 왜 아브라함의 하나님이 오늘 저와 여러분의 하나님이냐? Почему Бог Авраама сейчас является нашим Богом? 아브라함이 언약 잡았고 저도 언약을 잡았습니다. Авраам держался за завет. И я 여러분 держусь за завет. 아브라함이 창세기 3장 15절의 언약을 붙잡았고 오늘 저와 여러분도 창세기 3장 15절의 언약을 붙잡았습니다. Потому что Авраам держался за завет Бытие 3.15, и мы держимся за завет Бытие 3.15. 여러분 언약 잡은 백성을요 하나님은 지금도 지키십니다. Божий народ, который держится за завет, Бог охраняет и сегодня. 하나님은 아브라함에게 약속을 주셨어요. И Бог Аврааму дал такое обещание. 그 약속을 또 이삭에게 확인시켰습니다. Вот это обещание Он снова утверждает в Исааке. 나는 내 아비 아브라함의 하나님이니 두려워하지 말라. Он говорит: я Бог Авраама, отца твоего, не бойся. 여러분 두려워하지 말라 하십니다. Он сказал: мы не боялись. 왜 하나님이 이런 말씀을 이삭에게 주십니까? Почему Бог дает такое обещание Исааку? 여러분 이 세상에는요 두려워할 일이 너무나도 많습니다. А потому что в этом мире столько много разных дел, которых мы боимся. 이 땅에는요 우리가요 근심하고 염려할 일들이 너무나도 많습니다. В этом мире очень много, о чем мы переживаем. 근데 하나님은요 두려워하지 말라. А Бог говорит: не бойся. 내가 너와 함께 하겠다. Я буду вместе с тобой. 내가 너를 지키겠다. Я охраню тебя. 하나님이요 이삭에게 이 중요한 사실을 확인시키십니다. И Бог снова Он утверждает
проверять в Исааке это ценное благословение. 내가 너와 함께 있어 내게 복을 주어 내 자손으로 번성케 하리라 하셨습니다. Ибо я с тобою благословлю тебя, умножу потомство твое ради Авраама, раба моего. 이삭이 그곳에 단을 쌓아 여호와의 이름을 부르고 거기 장막을 쳤더니 그 종들이 거기서도 우물을 받더라 그랬습니다. И далее 25-м. И он устроил там жертвенник и призвал имя Господа. 하나님은요 언약 잡은 자에게 분명한 증거를 주십니다. И Бог тому, который держится за завет, дает определенное свидетельство. 어떤 증거를 주십니까? Какое свидетельство дает? 형통함을 주십니다. Он дает, чтобы все содействовало ко благу. 여러분 하나님은요 언약의 사람에게 만사가 형통하는 축복을 주십니다. Бог дает человеку завета благословение всего. 하나님은요 이삭이 하는 모든 일을 형통하게 하셨어요. То есть все, что не делал Исаак, Бог сделал все успешным. 여러분은요 하나님이 함께 하시는 증거를 보셔야 됩니다. И вы должны видеть то, что Бог вместе с вами. 하나님은요 이삭과 함께 하셨어요. Бог был вместе с Исааком. 이삭과 함께 하심으로 이삭이 가는 곳곳마다 빵만 받는 물이 나왔습니다. И во свидетельство, что Бог был вместе с Исааком, где бы ни копал Исаак, там выходила вода. 여러분 농사하면요 100배의 축복을 하나님이 주셨습니다. И он, если сеял, то получал урожай во 100 крат. 샘에 군을 얻었어요. Он и нашел источник воды живой. 28절 한번 보세요. Давайте посмотрим 28 стих. 그들이 가로되 여호와께서 너와 함께 계심을 우리가 분명히 보았으므로 우리의 사이 곧 우리와 너희 사이에 맹세를 세워 너와 언약 계약을 맺으리라 말하였노라. Они сказали, мы ясно увидели, что Господь с тобою, и потому мы сказали, поставим между нами и тобою клятву, и заключим с тобою союз. 여러분 그 주변에는 모든 사람들이 하나님이 이삭과 함께 하심을 본 겁니다. То есть в той местности люди, они ясно видели, что Бог вместе с Исааком. 여러분 하나님이요 요셉과 함께 하심을 그 주변에는 모든 사람들이 본 겁니다. И все люди видели, как Бог был вместе с Иосифом в то время. 여러분이요 진짜 하나님 함께 하시는 임마누엘을 누리셔야 됩니다. Мы на самом деле должны пожелать то, что Бог вместе с нами, Иммануила. 여러분은 하나님의 자녀이기 때문에 계속 하나님 함께 하시는 임마누엘의 축복을 누리셔야 됩니다. Так как вы являетесь чадами Божьими, вам непрестанно нужно пожелать это благословение Иммануила. 여러분이 사업을 하든 공부를 하든 가정생활을 하든지 계속 임마누엘을 누리셔야 И 됩니다. независимо от того, что вы учитесь или ведете какой-то бизнес, или просто являетесь домохозяйкой, должны пожелать благословения Иммануила. 임마누엘이 뭐냐면 하나님이 여러분과 함께 하시는 거예요. Эммануил, благословение Иммануила, это и есть Бог вместе со мной. 여러분 하나님이 여러분과 함께 하시면요 만사가 형통합니다. Если Бог прибудет вместе с вами, тогда все содействует вам только ко благу. 하나님이 여러분과 함께 하시면 사업이 형통합니다. Если Бог прибудет вместе с вами, тогда ваш бизнес будет процветать. 하나님이 여러분과 함께 하시면 여러분이 하는 모든 일에 형통함을 주셔요. Тем, что Бог вместе со мною, Бог все содействует только ко благу. 이건요 제 얘기가 아니고 하나님 말씀이에요. Это не мои слова, это Божье обещание. 여러분 하나님이 여러분과 함께 하심으로 분명한 증거를 보게 되어 있습니다. И тем, что Он пребывает вместе с вами, Он обязательно покажет вам свидетельство. 사람들이 보고 알 수 있는 거예요. И люди другие, они могут это видеть и тоже знать об этом. 여러분 그건요 이삭에게만 해당되는 말씀이 아니고 오늘도 우리에게 해당되는 말씀이에요. И вот это слово, относящееся не к Исааку только, а сегодня, в нынешнее время, относится к нам. 여러분이 이삭처럼 언약을 딱 붙잡고 하나님 함께 하시는 임마누엘의 축복을 누리면 하나님은 여러분 하시는 일을 형통케 하십니다. Если, как Исаак, мы будем только держаться за завет, и тогда Бог все дела содействует нам ко благу. 하나님이 우리와 함께 하신다고 그래야지 아무렇게나 하면 안 됩니다. И то, что Бог вместе со мной, это не означает, что я могу поступиться так, как мне заблагорассудится. 여러분 이삭이요 일을 아무렇게나 한 게 아닙니다. И Исаак поэтому поступал не так, как ему захотелось бы. 불신자보다 조금만 잘하면 돼요. Нужно немножко сделать лучше, чем неверующие. 조금 더 성실하면 됩니다. Немножко нужно быть вернее. 불신자보다 정직하면 됩니다. Чуть-чуть нужно быть искренне честнее. 여러분 불신자보다 조금만 앞서가면요 하나님은 여러분 하는 일을 막 형통케 하십니다. Если вы немножко только будете опережать неверующих в вашем деле, тогда Господь все содействует только ко благу. 그러면 여러분이요 형통하는 것을 사람들이 봅니다. А вот то, что вы, у
вас содействует все только ко благу, люди будут видеть это. 아, 하나님이 저 집사님과 함께 하시는구나. И они будут видеть, и будут уверены, что Бог с этим диаконом вместе. 저 사람은 진짜 하나님 믿는 사람이구나. На самом деле это человек, верующий в Бога. 그걸 보고 알아요. Зная, видя все это, они будут знать. 그러면 여러분이 말하지 않아도요, 여러분을요 다르게 봅니다. И тогда, даже если вы не будете говорить, на вас будут смотреть другими глазами. 여러분의 말이 먹힌다니까. И 여러분이 하는 말이 다른 사람들에게 이게 먹혀 들어가요. И тогда уже то, что вы скажете другим, они уже будут понимать это, принимать. 그러면요, 그 사람들이 갈급할 때 여러분을 찾아옵니다. И когда у них придут какие-то определенные трудности, они придут именно к вам. 그러면요, 그들에게 증거하는 거예요. И тогда мы будем свидетельствовать. 보고 증거하고 말하고 증거하고. Вот так я, видя, буду свидетельствовать. Они увидели, значит, я им свидетельствую. 여러분, 이게 전도입니다. Это является проповедью. 마지막 다섯 번째로 적용입니다. 적용. Это использование, применение. 어떻게 적용할 것인가? А как же нам нужно теперь применять это? 이삭은요, 한마디로 말하면 누림이에요, 누림. Про Исаака одним словом можно сказать. Пожинание или наслаждение. 아브라함은요, 믿음의 시작입니다. А Авраам же был началом нашей веры. 이삭은 누림이에요. Про Авраама можно сказать начало веры, а про Исаака пожинание. 아버지 아브라함을 통해서 언약을 전달받은 자가 이삭입니다. Исаак это тот, который через отца своего принял завет. 여러분, 이삭은요, 이 언약 잡고 일평생 동안 계속 누린 사람입니다. И Исаак, имея этот завет, он всю свою жизнь пожинал. Таким был человеком. 여러분, 이삭은요, 이 중요한 언약을요, 한 번도 놓친 적이 없어요. Не было такого, чтобы Исаак хоть один раз потерял этот завет. 언약을 놓친 적이 없다. Не было такого, чтобы он потерял совершенно завет. 여러분도 일평생 동안 이 언약을 놓치면 안 됩니다. И вы тоже всю свою жизнь должны пронести этот завет и не потерять. 이삭 대신에 수양이 죽었지요. Ведь вместо Исаака умер Овен. 내가 죽어야 되는데 예수 그리스도께서 대신 죽으셨지요. Я должен был умереть, а Иисус Христос вместо меня умер. 이삭은요, 어렸을 때에 이 언약을 깨달았습니다. И Исаак еще, когда был маленький, он понял этот завет. 이 중요한 언약을 체험을 했어요. Он испытал этот завет. 여러분, 이 언약을 어렸을 때 체험하는 것이 중요합니다. Очень важно, чтобы в молодом возрасте испытать этот завет. 그리고요, 언약을 붙잡으면요, 반드시 누리게 됩니다. И если держаться за завет, то обязательно придет пожинание завета. 이 언약을 누리면요, 형통한 자가 되는 겁니다. А если пожинать завет, тогда все содействует только ко благу. 여러분, 이 언약을 누리면요, 하나님은요, 샘의 근원을 얻게 하십니다. Если пожинать завет, тогда Бог дает пожинать источник воды живой. 여러분, 축복을 받아도 이런 샘의 근원을 얻어야 돼요. Если мы даже и имеем благословение, нам нужно пожинать источник воды живой. 하나님이 우리에게 주신 최고의 축복은요, 신분과 권세입니다. И наивысшим благословением, то, что Бог нам дал, является статус и власть чада Божьего. 이 신분 권세는요, 하나님이 우리에게 은혜로 주신 것입니다. Власть и статус чада Божьего Бог дал нам просто благодатью. 그러므로 이 신분 권세를 여러분 그냥 묻어놓지 마시고 이 신분 권세를 계속 누리셔야 됩니다. Но статус и власть чада Божьего мы не должны закопать, а постоянно должны использовать, пожинать. 여러분이 이 신분 권세를 얼마만큼 누리냐에 따라서 여러분이 이 땅에 승리할 수가 있습니다. В зависимости от того, до какой степени пожинаете статус и власть, вы будете иметь успех, настолько успех в жизни. 축복의 통로를 깨달으셔야 됩니다. Вы должны понять, что же является возможностью благословения. 하나님이 이제 우리를 축복하시는데요, 그 축복의 통로가 있습니다. Бог дал нам благословение, но есть как проход. 창세기 26장 24절에 보면요, 부모를 통해서 하나님은 축복을 주십니다. В Бытие 26 главе 24 стихе через родителей Бог дает благословение. 여러분, 아브라함의 믿음을 보시고요, 그 아들 이삭에게 축복을 주셨어요. Бог, глядя на веру отца Авраама, Бог дает благословлять сына. 여러분 부모는요, 자녀를 축복할 수 있는 권한이 있습니다. У родителей имеется благословение благословлять своих детей. 여러분, 그 이삭이요, 야곱에게 마음껏 축복했잖아요. Ведь Исаак своего сына Иакова благословил в полной мере. 그 이삭의 축복이 그대로 야곱에게 전달됐습니다. И это благословение, которое Исаак благословил,
Оно как есть, так и перешло к Якову. 부모된 여러분들은요 자녀들을 마음껏 축복하세요. И те, которые стали уже родителями, в полной мере благословляйте своих детей. 저는 뭐 여기 사는지는 모르겠습니다만은 저는 어렸을 때 우리 한국의 부모님들 많이 봤습니다. Я не знаю, как на Сахалине, но я очень хорошо знаю родителей в Южной Корее. 많은 부모님들이 축복을 모르니까 자녀들을 막 조주를 해요. Многие люди в Южной Корее не знали о благословении родителей, поэтому многие дети оказались в проклятии. 악담을 해요. А наоборот ругали своих детей. 나가 죽어라. Они говорили, иди умри. 아니 그런 욕을 막 한다니까. Вот так ругались на своих детей. 우리 한국에는 희한한 욕이 많습니다. А в Южной Корее странных таких ругательств очень много. 혀가 만발이 빠져라. Чтобы язык отсох, у нас тоже есть такое. 그런 욕을요 엄마가 자녀에게 막 해요. И вот такие слова говорит мать своему ребенку. 여섯도 막 육실할 놈 막 그럽니다. 여섯도 막 나가서 죽을 놈 막 그래요. На части. А чтоб тебя на части порубили, такой смысл. 그런 욕을 막 자녀에게 합니다. Вот так ругаются родители относительно своих детей. 여기는 그런 욕 없지요? Ну, 마지막 없었습니다. 예. 여기 사람들은 양반이나 그렇게 욕하는 사람 없습니다. Наверное, у нас как более благородные люди, наверное, так не ругаются. 우리 부모들이 옛날에 막 그렇게 Вот у 욕했다니까. нас, тем более раньше, в старину, очень ругались родители. 그러니까 되는 일이 없는 거예요. Ну, конечно, ничего не могло получиться. 그러니까 이 대한민국의 5천년 역사 동안 계속 그 저주를 대물림한 거예요. А история Кореи продолжалась 5000 лет. И постоянно продолжалась вот такая жизнь, проклятие. 왜 그러냐? Почему? 부모가 하나님의 축복을 몰라서 그래요. Потому что родители не знали Божьего благословения. 여러분 부모가 하나님의 축복을 받으면 그 축복을요 그대로 자녀에게 줄 수 있습니다. Если человек, родитель, принимает Божье благословение как есть, он может это передать своим детям. 여러분 예수 믿는 사람이요 복의 근원이기 때문에 여러분은 마음껏 여러분 자손을 축복할 수 있다니까. Так как верующий в Иисуса Христа, он имеет источник благословения, он в полной мере может благословлять своих детей. 여러분 아브라함의 축복이 그대로 이삭에게 전달됐잖아요. Ведь благословение Авраама как есть, оно передалось Исааку, сыну. 여러분 이삭의 축복이 야곱에게 그대로 И 전달됐잖아요. благословение Исаака как есть, так и передалось сыну Якову. 여러분 야곱의 12 아들에게 축복한 그 축복이 그대로 성취됐잖아요. И благословение Иакова, оно как есть, передалось его 12 сыновьям. 여러분 성경에 야곱이 그 12 아들에게 축복한 내용이 있습니다. И в Библии имеется это содержание, как Иаков благословил все 12 сынов. 신명기에 있다니까. В Исходе. 축복한 그 축복의 내용이 그대로 자녀들에게 100% 성취된 겁니다. И есть полное содержание благословения Иакова своим детям, и это все совершилось. 여러분은 여러분의 자녀를 축복하시기 바랍니다. И вы благословляете ваших детей. 하나님은 여러분에게 자녀를 축복할 수 있는 축복을 주셨습니다. Бог дал вам благословение благословлять ваших детей. 신명기 21장 5절에 보면요 이런 말씀이 있습니다. И во Второзаконии, в 21 главе 2 стихе есть такое слово. 하나님은요 주의 종들을 통해서 백성들을 축복하십니다. Бог через своих слуг рабов своих благословляет свой народ. 여러분 주의 종에게는요 예배권이 있습니다. У Божьего слуги, у раба Божьего имеется власть богослужения. 여러분 주의 종에게는요 판결권이 있는 거예요. У Божьего слуги имеется власть судить. 여러분 주의 종에게는요 축복권이 있습니다. И у Божьего слуги имеется благословение благословлять. 그러므로 여러분 어떤 일이 있어도 주의 종하고는요 원수를 맺으면 안 돼요. И поэтому ни в каких обстоятельствах вы не должны стать врагами с Божьим слугой. 주의 종이요 여러분이 미우면 안 돼요. То есть и не должны допустить, чтобы Божий слуга не полюбил вас. 저는 이제 내일 아침 메시지만 하면 갑니다. Завтра я еще донесу Слово Божие утром и уеду. 저한테는 잘 안 보여도 돼요. Мне не нужно казаться хорошим таким. 그러나 여기 남아있는 교육자들에게 여러분 잘 보이셔야 됩니다. Но вот служителям, которые здесь находятся, 잘 보이라는 말은 нужно хорошо показаться. 교육자들하고 좋은 관계를 맺으셔야 돼요. Хорошо показаться, это означает иметь хорошие отношения. 왜 그러냐면은 하나님은 주의 종에게 이 예배권을 주신 거예요. Потому что Бог своим слугам дал благословение богослужения. 여러분 판결권을 주신 것입니다. И дал благословение судить. 축복권을 주셨어요. Благословение благословлять. 저는 어디를 가더니 다 우리 자녀들을 위해서 기도합니다. Куда бы я ни пошел, где бы я ни находился, я благословляю детей. 하루도 저는 우리 자녀를 위해서 기도 안 하는 적이 Я 없습니다. благословляю своих детей, и не было ни одного дня, чтобы я своих детей не благословлял. 저는 매일 우리 교인들을 위해서 기도합니다. Я каждый день молюсь за своих верующих в церкви. 하나님 우리 교인들을 축복해 주세요. Бог, благослови моих верующих. 우리 장로님들을 축복해 주세요. Благослови наших пресвитеров. 한 사람 한 사람 놓고 계속 기도합니다. Я за каждого постоянно молюсь. 이게 주의 종이에요. Вот это и есть Божий слуга.
그러나 사실 저는 여기서 있을 때야 여러분을 위해서 기도하지만 가면 이제 여러분 잊어버립니다. Ну, я здесь нахожусь, я за вас тоже молюсь, но когда уеду, я о вас забываю. 어쩔 수 없는 거예요. А тут ничего не поделаешь. 그러나 여기서 여러분을 위해서 계속 기도하는 분이 누구예요? Но кто же молится постоянно вот за вашу церковь? 주의 종들입니다. Это слуги Божьи. 여러분 주의 종들은요 여러분을 위해서 계속 기도합니다. Слуги Божьи постоянно молятся. 그러므로 이 주의 종과의 좋은 관계를 맺으셔야 됩니다. И поэтому нам нужно иметь хорошие отношения со 하나님은요 주의 종들을 통해서 우리를 축복하십니다. Бог через слуг Божьих благословляет нас. 마태복음 6장 33절에 보면요 복음 전파를 통해서 От Матфея 6:33 сказано, чтобы возвещали благую весть. 여러분이 이제 복음을 다른 사람에게 증거할 때에 하나님 그 복음 증거를 통해서 하나님이 복을 주시는 거예요. Когда вы теперь возвещаете благую весть, через это возвещение Бог дает благословение вам. 하나님이 여러분에게 주시는 최고의 축복의 통로는 전도입니다. И поэтому самой большой возможностью иметь благословение это евангелизация. 하늘에서 하나님이 여러분에게 주시는 최고의 멸류관은 전도입니다. И самая большая награда за все ваши дела это за благовествование. 그래서 여러분 이 땅에서 정말로 복음 전도하는 일 때문에 핍박을 당하면요 하나님이 100배 축복을 주시는 거예요. Поэтому, живя на этой земле, если будете иметь трудности, гонения из-за евангелизации, Бог за это во 100 крат дает благословение. 저는 이 사실을 믿습니다. Я верю в это. 저는요 1년에도 여러 나라를 다니면서 복음을 전합니다. Я тоже, живя целый год в разных местностях, я проповедую. 저도 이제 이번에 사할인에 와서 복음을 증거했어요. Я здесь на Сахалине тоже благовествовал. 저는 여러 나라를 다녔습니다만 이렇게 메시지를 많이 해본 적은 처음이에요. Я в разных местах побывал за границей, но чтобы так много читал проповедь, это впервые в жизни. 이렇게 많이 안 합니다. 아프리카에 가서도 이렇게 많이 안 해요. Я и в Африке так много не читаю. 근데 여기서는요 얼마나 여러분들이 말씀을 사모하는지 엄청 많이 했습니다. А вы до такой степени жаждущие души, что очень много тут прочитал. 그게 많이 할수록 그게 저에게 축복이 오는 거예요. Но чем больше я совершаю такое дело, я больше получаю. 저는 여기서 복음을 전했는데 하나님 우리 교회를 축복하시는 거예요. Я вот здесь благовествовал, а Бог благословляет в Корее мою церковь. 그래서요 하나님은요 저에게 많은 축복을 주셨어요. И поэтому Бог дал мне очень много благословений. 올해는 하나님 저에게 집도 주셨어요. А вот в этом году Бог дал еще мне дом, 아주 새 아파트를 주셨어요. новая квартира. 한번 여러분 놀러 오시기 바랍니다. Вы один раз придите в гости. 우리 집은요 아주 궁전 같습니다. Дом как в царстве. Дворец. 예, 자랑하는 게 아니고 참 저희가 이제 복음 전하니까 하나님이 그런 축복도 Я 주시네요. не то, чтобы просто хвастаюсь. Вот то, что я проповедовал, и Бог дал вот именно вот такой вот. 여러분요 복음 전하면 하나님 여러분이 엄청 축복을 주셔요. Если вы будете благовествовать, Бог даст вам огромное благословение. 그러니까 여러분이요 다른 데 관심 가지지 마시고 지금 이 주변에 많은 사람들이 지금 헤매고 있거든요. И вы не имеете другой заинтересованности. 그들에게 복음을 전하세요. Многие сейчас блуждают, им доносите благую. 전도하세요. Проповедуйте. 거기에 하나님의 축복이 숨겨져 있습니다. Там сокрыты Божьи благословения. 거기에 하나님의 축복이요 100배로 숨겨져 있습니다. И там сокрыты Божьи благословения, которые во 100 крат. 이삭은요 언약을 누렸어요. Исаак, он пожинал благословение. 오늘 저녁에는 야곱에 대해서 말씀을 드리겠습니다. Сегодня вечером будем говорить об Иакове. 기대하시기 바랍니다. Вы на это надеетесь. 기도하시겠습니다. Будем молиться. 살아계신 하나님 은혜를 감사합니다. Живой Бог, благодарим за благодать. 오늘 이삭에 대해서 말씀을 받았습니다. Сегодня мы приняли слово об Исааке. 이삭은 아브라함으로부터 언약을 전달받았습니다. И Исаак, он принял завет от Авраама. 이삭은 일평생 동안 하나님의 자녀된 신분 권세를 누렸습니다. И Исаак всю свою жизнь пожинал благословение статуса и власти чада Божьего. 농사에서 100배를 얻었습니다. Он посеял и получил благословение во 100 крат. 샘의 군을 얻었습니다. Он получил источник воды живой. 하나님 우리에게도 이 축복을 내리워 주옵소서. Бог, ты не спошли это благословение и на нас. 우리의 자녀들을 마음껏 축복하게 하여 주옵소서. Ты благослови, чтобы мы в полной мере могли благословлять своих детей. 주의 종들을 통해서 모든 백성들을 축복하게 하여 주옵소서. Господь, через слуг рабов твоих ты благослови весь твой Божий народ. 전도를 통해서 100배 축복을 받아 누리는 우리 반석교회 성도들이 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы все верующие церкви Скала, они пожинали благословение во 100 крат через проповедование. 남은 시간도 주께서 성령으로 충만케 하여 주옵소서. И во все оставшееся время, Господь, благослови, чтобы мы могли быть преисполнены Святым Духом. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.